Всем привет, с вами Mapar Plus, ваш сервис по ремонту джипа. Сегодня мы расскажем про неисправности внутри салона Grand Cherokee, которые способны выпить немало крови его владельцу. Но далеко не каждый из вас с ним столкнется, если вообще столкнется. Дело в том, что все неисправности, о которых мы будем сегодня рассказывать, взяты не только из личной практики на тысячах машин, которые прошли через наши руки, но и из дилерской документации по всем рынкам и модельным годам и комплектациям. В описании есть ссылка на подробную статью со всей необходимой информацией. Это цены компании, внутренняя дилерская документация, даты и модельные годы, какие машины под все это попадали. Для удобства мы разбили повествование на несколько частей по типам поломок. Итак, пристегивайтесь и поехали. От клеица идет пузырями кожа, которая обтянута приборной панелью. Дилер менял это все, конечно, по гарантии, но исключительно на рынках Северной Америки. У СРТ отклеится карбон на центральной панели и на обшивке дверей. Рамка вокруг магнитолы может дребезжать из-за отсутствующих или вылетевших клипс. Их нужно купить 7 штук одним артикулом, но при замене будьте внимательны, так как саморезы под ней отличаются по длине. Ящик под магнитолой может открываться рывками из-за криво установленного пластика вокруг селектропередач, которые своей нижней частью упираются в нижнюю часть дверцы. Каким-то чудом на заводе умудрились поставить руль не в тон салону. Иногда дилеры слишком увлекались предпродажной подготовкой и настолько щедро поливали защитным составом, что у карпета разрушалась клеевая подложка, его начинало вспучить, и особенно актуально это, конечно же, было для багажного отделения. Дребезжала подсветка ног водителя, и причем это было очень хорошо слышно либо на гравийных дорогах, либо на грунтовке, особенно когда вы спускаетесь куда-то. Ставили модифицированный плафон, при этом вынимали более мощную лампу 906 и ставили слабенькую, как в габаритах W5W. Может не закрываться замок бардачка, и ключ не доходит до 3 часов. Советую просто вставить ключ и поелозить, чтобы его немножечко разработать. Дребезжал механизм открытия бардачка. Нужно снять, разобрать и смазать. Бардачок плохо закрывался и был виден явный перекос. Помогало разобрать весь пластик салона и заново переустановить. В крайних случаях виновата была сама дверца. Ее с завода сделали кривой. Регулировка сидения может работать с перебоями из-за вылетевшего разъема или перетертых проводов. У первых автомобилей были проблемы с подогревом сидения. Причем симптоматика отличалась. Если просто плохо грело, нужно было обновить блок HSM, который как раз отвечает за подогрев сидения. А если вот он грел 2 минуты, а потом выключался, то нужно было поменять непосредственно термоэлементы в сиденьях. Причем это касалось как переднего, так и заднего ряда. Подогрев то работает, то не работает, а в системе висят ошибки по потере связи с блоком подогрева. Тут нужно проверить непосредственно пины под разъем, потому что они часто оттуда вылетали. В отдельных случаях подогревы работали настолько плохо, что они были еле теплыми, и это был заводской брак термоэлементов, и меняли уже не только сиденье, но и непосредственно и спинку на всем переднем ряду. Подогрев сидений и руля включался каждый раз при запуске двигателя, и владельцу приходилось каждый раз руками выключать это через магнитолу. Если поправить конфигурацию, то в магнитоле появлялся пункт, который задавал работу автоклимата по умолчанию. Если подогрев руля работает 5 минут, а потом он выключается, то самое время обновить ПО у блока BCM. Функция легкой посадки может работать некорректно из-за ее особенностей. Общая длина перемещения кресла 275 мм, но система способна запомнить только если вы это двинули его не более чем на 252 мм от начальной точки. Щелкала поясничная поддержка в максимально выдвинутом или близком к нему положении. Нужно снять спинку, вытащить поясничный мат и сделать в нем 3 U-образных пропила. Отходит спинка переднего сиденья, из-за чего сверху появляется ощутимый зазор. Обычно устраняется установкой 2 металлических клипс. Спинку меняют только если эта мера не помогла. Сиденья передних кресел могут скрипеть и смещаться влево-вправо, как в поворотах, так и при прямолинейном движении, под замену крепежной втулки. Пассажирское сиденье не реагировало на кнопки вперед и назад. Сборщики не до конца вставили разъем на заводе. Самопроизвольно срабатывают активные подголовники. В ряде случаев их нельзя взвести обратно из-за вырванного пина, который удерживает подголовник в нормальном положении. Свистят и скрипят подголовники второго ряда сидений. Нужно смазать как механизм, так и кронштейн, к которому он крепится. Отдельным машинам смазка не помогала, спасал только новый механизм. На машинах с функцией удаленного открытия окон стекла могли самопроизвольно опускаться при открытии дверей. Приходилось переобучать дверные модули, но, честно, это работало далеко не всегда корректно, поэтому производитель выпилил эту функцию уже с 13-го модельного года. Зажимала провода возле кронштейна педали стояночного тормоза, из-за чего некорректно работал замок водительской двери. Дверной замок закусывал проводку на него, из-за чего двери переставали открываться и закрываться. Это лечилось пластиковой стяжкой. Подсветка передних дверей и дверных карт может либо не работать, либо очень тускло светить. Нужно вписать
правильный код в комплектацию автомобиля. Иногда перебивает проводку в гофре багажника, из-за чего он перестает открываться, а в системе висят соответствующие ошибки. Если у вас не открывается дверь багажника с автоподъемом, можно ее вручную разблокировать из салона через специальный лючок. Если же дверь по-прежнему либо не открывается, либо ее можно открыть через 90 секунд после закрытия, при этом у вас с собой нет ключа, настало время обновить ПО. Ломалась ручка панели багажного отделения, ее просто вырывало с мясом. Дребезг сзади и вода в багажнике могут быть связаны между собой. Тут есть такая штука, как резонатор у выхлопной системы, и для них снизу прикручен кронштейн. Вот если кузовного герметика было слишком много, то у нас было неплотное прилегание самого кронштейна, либо болты шли не по резьбе. То же самое происходило, если у вас было слишком мало герметика, и в итоге вода проникала по сварному шву непосредственно в багажник. В ранний рестайл ставили кнопку складывания зеркал, хотя такой функции не было в комплектации. Мог не срабатывать встречающий свет в зеркалах, при этом менять сами зеркала и дверные блоки бесполезно. Достаточно было очень просто их вылечить, сложив и разложив зеркала. Зеркало с пассажирской стороны работало некорректно из-за не до конца защелкнутого разъема в дверной модуль. Разрушались электрохроматические зеркала с функцией автозатемнения. Дело в том, что пленка внутри них рассчитана на напряжение всего в 2 вольта, а проводка на зеркало страдала от того, что ее закусывало в районе площадки под левую ногу и, соответственно, кронштейна под стояночный тормоз. Самое интересное, что боковые зеркала получают питание от центрального зеркала, причем не напрямую, а зеркало центрально отдает на дверные модули, а модули уже дают непосредственно на зеркало бокового вида. При этом сами дверные модули, они ни за что не отвечают и только выступают в качестве посредника. Если у вас мигает зеленый диод внутри зеркала с автозатемнением, значит, у вас отвалилась функция автозатемнения, и такое обычно происходит, если вы меняли лобовое стекло, соответственно, переставляли камеру. Чтобы откалибровать такую камеру, нужно найти специальное оборудование, которое, в принципе, мало у кого есть, даже в Москве. Отдельное сочувствие владельцам до рестайла. Если у вас не калибруется камера адаптивного круиз-контроля после замены лобового стекла, проверьте, чтобы она была правильно защелкнута в свой разъем. У некоторых машин в комплектации были парктроники по кругу и система предупреждения столкновений. Все бы ничего, но непосредственно на центральной консоли не было кнопок, чтобы ими можно было управлять. Ставили новую консоль. Ложное срабатывание может быть вызвано 3 причинами. Первое — это слишком толстый слой краски или шпаклевки. Второй — это неправильная установка самого датчика. И третье, ремонт бампера был ближе, чем 25 сантиметров от места установки датчика. Ложное срабатывание системы предупреждения столкновений могут быть вызваны отсутствующим уплотнителем сабвуфера, который стоит за правой колесной аркой. В блоке парктроников может висеть ошибка U0431, и на приборке появится предупреждение обслужить систему. И решение очень нетривиальное. Дело в том, что диагносты изначально у дилера подозревали сбой системы АБС, но, как оказалось, врал не сам датчик, а на одном из задних колес врало тоновое кольцо на ступичном подшипнике. Случай, конечно, из ряда вон выходящий, но, тем не менее, даже такое происходило у машины. Ложное срабатывание парктроников и зависание системы пришли с очередным обновлением ПО. В следующей итерации его, конечно же, убрали, но было очень неприятно. Предупреждение системы контроля слепых зон горит, даже когда рядом вообще нет ни одного объекта. То же самое бывает и с парктрониками. Весьма забавно, но у некоторых машин парктроники — это вообще отдельный модуль, который никак не связан с шиной с общей системой, что прям катастрофически сильно усложняет их диагностику, и Мопар продавал их под отдельным артикулом. При его установке не нужно вписывать соответствующие коды в комплектацию, иначе на приборной панели у вас будут гореть ошибки о некорректной работе парктроника. Передние парктроники давали ложное срабатывание на скорости ниже 11 км в час. Особо хорошо проявлялось на гравийных дорогах или пандусах. В дальней зоне рисовалось препятствие, которого не было. В системе могли висеть ошибки. Нужно обновить блок парктроников. Перетирать проводку на солнцезащитные козырьки, вплоть до того, что может быть замыкание на кузов с последующим пожаром. Под отзывную кампанию попали 400 тысяч автомобилей. Это достаточно внушительное количество. И для того, чтобы это исправить, подпиливали кузов, чтобы было больше пространства для движения провода. Провод дополнительно защищали и перепрокладывали, чтобы он никоим образом не лежал на кузове. Если у вас вдруг не работают замки, машина не заводится, а при подкидывании сканера вы вообще не видите коншину и остальные блоки, значит, у вас очередные выпавшие пины из разъемов. Провод на прикурителе центральной консоли закусывало в
районе переднего пассажирского сидения. Если у вас тухнет приборка, без причины загораются лампочки ABS и ESP, самое время ее обновить. Но будьте аккуратны, это достаточно вредный узел и есть ряд условий, которые нужно выполнить, иначе вы ее угробите. Загоралось предупреждение и переставало работать спидометр в движении из-за плохой массы возле правого крыла. При нажатии педали станочного тормоза перегорал предохранитель М34. Нужно внимательно осмотреть центральный трос, кронштейн педали и, соответственно, площадку под левую ногу, потому что в этом районе проводку очень часто закусывала, ее нужно просто перепроложить иной дорогой. Кнопка запуска двигателя не срабатывает, потому что не защелкнут разъем на черту антенну, которая находится за накладкой двери багажника. Задний дворник останавливается в произвольном месте при проблемах с сигнальным проводом. Изображение с камеры заднего вида искажено, нечеткое, экран синий или черный. Нужно проверить провода в гофре непосредственно к двери багажника. Розетка фаркопа, если она установлена с завода, почти всегда не работает из-за проблем с проводами, и крайне редко в этом виноват блок предохранителей. Инвертор работает на модифицированной синусоиде, что сильно снижает эффективность подключенных к нему устройств. Предельные значения это 150 Вт, 125 вольт и 1,25 ампера. Больше не стоит, потому что сама проводка к инвертору рассчитана максимум на 2 ампера. То есть, по сути, там волосочек. Блок экстренной помощи не перезванивал, если оператор сбросил вызов или связь оборвалась. Это не соответствует ГОСТу Эра ГЛОНАСС, соответственно, дилеру предписали устранить все недоработки. Блоки адаптивного круиз-контроля шли с неправильной заводской установкой, из-за чего некорректно работала система предупреждения столкновений. Это устраняли в рамках обновления ПО. Владельцы жаловались на работу круиза. У кнопок SET и RES, это Resium, есть два контакта. Если их нажимать не по центру, а нажимать с краю, замыкался только один контакт, и, соответственно, система считает такие нажатия ложными и просто не реагирует на них. Перевод приборной панели для русского рынка оставлял желать лучшего, соответственно, это лечилось более свежим ПО. Отдельные приборные панели вообще переходили вместо километров на мили после каждого включения зажигания. Нужно было просто их перепрограммировать, и все работало как надо. Приборная панель может кратковременно загораться при попадании воды на дверную ручку. Это ее будет блоки ПЭМ и радиочастотный модуль. После 7 ложных срабатываний они выключаются и игнорируют сигнал от ручки. Это сделано для экономии заряда аккумулятора. Нормальное поведение, не стоит волноваться. На датчике уровня омывающей жидкости со временем появляется налет, и он постоянно выводит предупреждение о низком уровне на приборную панель. Чтобы этого избежать, нужно достать датчик, промыть его контакты либо мыльным раствором, либо изопропиловым спиртом, и то же самое сделать непосредственно с бачком под омывающую жидкость. На машинах с дневными ходовыми огнями фары могут тухнуть при включении поворотника. Это сделано для того, чтобы другие водители лучше видели ваш сигнал. Функция подсветки поворота не умеет работать с автоматическим дальним. Либо одно, либо другое. При первом включении не срабатывает биксенон. После диагностики под замену шли обе лампы. Изредка в мерцании ламп ближнего света был виноват сам переключатель. Страдал блок розжига и шлейф к нему внутри самой фары. Крайслер сразу вам продаст узел в сборе, но мы умеем их чинить отдельно. Ходовые огни либо отказывали, либо работали с перебоями, а ближние и дальние стабильно мерцали. Причем это было особенно заметно, когда заводские лампочки меняли на какие-нибудь другие. Это ошибка конфигурации блока BCM, соответственно, лечь со сканером и ровными руками. Нужно очередное обновление BCM. Если не работает, удаленный запуск зимой у дизеля, когда он так нужен. Не реагируют кнопки на руле, отвечающие за эвик и магнитолу. Мерцают ночью лампы. На приборке появляется сообщение «Обслужить систему автоматического срабатывания стеклоочистителей во влажную погоду». Аккумулятор высаживается за ночь. Модуль двери багажника будет за собой все остальные блоки. Под замену потолочная консоль. Если вдруг возникнут проблемы с мотором люка или шторки, просто меняйте их местами и смотрите на результат. Они одинаковые, что сильно облегчает диагностику. Большинство вопросов решается повторной калибровкой. Замена мотора производит только если собрать сразу 4 симптома. Люк не движется при нажатии на кнопку вентиляции. Перестало работать закрытие и открытие одним касанием. При удержании кнопки открытия стекло сдвигается всего на 2 см. Люк закрывается только удержанием соответствующей кнопки. Сложность диагностики люка вызвана тем, что он отвязан от всех остальных модулей и никак не общается с ними. Поэтому нет разницы между нажатым, неподключенным, неисправным переключателем или перебитой проводкой. Скрип и дребезг могут идти из-за незащелкнутых двухсторонних клипс, которыми обшивка крепится к люку. Люк скрипит на неровных дорогах. Нужно проверить и поправить зазоры в 5 точках, после чего смазать уплотнение. Есть еще один вид лечения. Нужно снять люк и наклеить 2 куска флока в задней части. Если скрип раздается только в процессе движения люка, нужно смазать боковой подвижный механизм литиевой смазкой. Сделать несколько циклов открытия и закрытия для распределения смазки. Порой даже приходилось использовать специальный клей для соединения металлов Lord Fuser и наносить его возле задней правой стойки. Шумит ветер в передней части люка, мог отойти уплотнитель. Нужно попытаться выставить зазоры. Если не выходит, скорее всего,
криво стоит сама рама. Не открывались или не закрывались люк и шторка. Мог не работать микрофон. Либо не защелкнут разъем с завода, либо погнуты пины внутри них. Если вам зачем-то захочется отключить предупреждение о непристегнутом ремне безопасности, то нужно выполнить 4 пункта. Все двери должны быть закрыты, замок зажигания в любом положении, кроме on и start, и при этом водительский ремень должен быть пристегнут. Переводим замок зажигания в положение on и ждем 6 секунд, пока не закончится проверка ремня безопасности. Отстегиваем и пристегиваем ремень не менее 3 раз. Причем в самом конце ремень обязательно должен быть пристегнут. И теперь опять же переводим замок зажигания в любое положение, кроме on и start. Всю описанную процедуру нужно уложить в 60 секунд. Если у вас все получилось, то приборка должна один раз пиликнуть, чтобы подтвердить успешное изменение функции предупреждения ремня безопасности. Сигнал звучал очень глухо, меняли сразу оба, и высокий, и низкий тон. Оригинальный коврик закусывал педаль газа, что могло привести к ДТП. Лючок бензобака не открывался при нажатии на кнопку. Это происходило из-за слабой пружины. В этом случае вам нужен был помощник. Один нажимает на кнопку, а второй поддевает лючок пластиковой карточкой. Иногда залипала и сама кнопка, чаще всего при отрицательных температурах. Если с зазорами у вас все в порядке и в условиях сервиса не получается повторить процедуру, то под замену идет кнопка. На более свежих машинах лючок не открывался из-за отливки возле заливной горловины. Это исправлялось ножом, нужно было немножечко убрать пластик. Заводской огнетушитель, к которому комплектовали автомобили, оказался так себе. Во-первых, для его активации требовалось чрезмерное усилие. Во-вторых, в процессе разбрызгивания у него могла отлететь форсунка, и, соответственно, она выстрелила в автомобиль. И в-третьих, даже когда вы все сделали правильно, вся эта конструкция срабатывала через раз, поэтому его меняли по отзывной компании. Задний буксировочный крюк не до конца прикрутили с завода. В итоге он в лучшем случае тарахтел на кочках, а в худшем он просто отрывался в процессе использования. Если у вас возникли сложности с ремонтом Grand Cherokee или других американцев, у нас на сайте есть 500 уникальных статей с описанием самых разнообразных поломок. Если вы вдруг не нашли ответ на свой вопрос, смело обращайтесь. У нас 2 сервиса в Москве, на юге и севере. Обслужим, починим, проконсультируем. Берегите себя и свои автомобили. Не забывайте задавать вопросы в комментариях. Увидимся в следующих выпусках. Всем джип!